Может быть, ты хочешь сделать что-нибудь еще? Можно выбрать только один? Только один. Тогда вперед. Вселенная обширна и полна далеких звезд. А я не видела их. Шашлычок! Не расстраивайся. Ты в надежных руках. Я купил твои ботинки и теперь не могу ходить! Требую компенсацию! Двойную! Не можешь ходить? Хорошая обувь только для хороших людей. Спроси-ка их об этом. В космосе полно разных чудес. Почему ты выбрала именно это? Потому что я дорожу этим местом. Но оно не твое. Оно мое. Иди же.